Рыносинусыд, синупрет экстракт, высокая концентрация растительных экстрактов. Мы тут начали говорить до эфира, что нас ждет непростой день, ночь, завтра. А почему это так в контексте э, российско-украинской войны переговоров, которые ведут э, пока что не особо к чему-то, а вдруг? Поговорим и будем разбираться прямо сейчас. Прямой эфир сразу двух ютубов, 24 канала и моего Узлова Токс. И вместе со мной Ира Узлова, и Роман Симбалюк, журналист, блогер, наш коллега, ведущий. Рома, привет, рада видеть, слава Украине, зі святами, зі зусима перемоги нам. А, героям слава и слава сбройным силам, которые эту славу обеспечивают. Оно да. не из воздуха берется. Значит, действительно мы с тобой обменялись мнениями и, конечно, на самом-то деле вроде как все складывается, если проанализировать все вот эти вот информационные, знаешь, нотки и от Зеленского, и, соответственно, от Трампа, какое-то решение, какая-то договоренность должна быть. Но, опять же, вот из Кремля или там, из российских болот есть только официальная позиция одна. Это, соответственно, заявление Сергея Рябкова. И, с одной стороны, они демонстрируют готовность продолжать переговоры, с другой стороны, соответственно, четко демонстрирует, что ну, договориться, по в крайней мере, по 20 пунктам, которые сейчас обнародованы, будет очень сложно. Они не просто так начали вспоминать про русский язык, про московских попов, ну и там добавится еще ограничение на численности украинской армии. То есть тут очень масса таких нюансов, которые на грани. Но судя по всему, все-таки какое-то предложение, от которого, возможно, мы не сможем или не заходим отказаться, завтра прозвучит. Ну, так это выглядит. Опять же, слова президента Украины про референдумы. Еще раз я всем объясню. Это будет звучать так о выходе или временном выходе Украины с территории Донецкой области. Ну, для начала, а там как пойдет. Я вот не очень представляю, как мы будем... Голосовать по этому поводу. Наш И... военный Мак Жорин говорит из третьего армейского корпуса штурмового что это капитуляция. Ну, референдум, не референдум, он это неделя. это сказал, как только это вообще инициатива о референдуме начала произноситься вслух, что военные это расценят как капитуляцию. В то же время я говорила с Курносова, Курносовой, российской оппозиционеркой, которая уже тысячу лет не живет в России, даже разговаривает на украинском языке. Она говорит, что если это свободно, она не говорит, что мы должны откуда-то выходить, но типа, если то, что предлагает в рамках свободную экономическую зону, и это будет под его контролем, то Путин засыт вообще каким-то образом там атаковать и идти дальше. Не знаю. Честно говоря, я думаю, что больше как Мак Жорин. Я тоже я считаю, что пустоты быть не может и в Донецкой области в том числе. И нам по большому счету все равно, кто туда заедет на танках, условно на эти люди э, Герасимова или, соответственно, Росгвардия. А, купаться она выглядит всегда одинаково. И как это будет выглядеть? Поднятие флагов российских, э, естественно, болото будут вещ... в... верещать, что мы победили и так далее, и так далее. Но я, наверное, не соглашусь, не наверное, а точно не соглашусь с тезисом э, о Капитуляции. Капитуляция ⁇ это когда а, ликвидируется украинское государство. В данном случае вопрос так не стоит. И не просто так сейчас президент говорит о гарантиях безопасности, которые будут обсуждаться с Дональдом Трампом. Вот этот вопрос такой очень, очень тонкий. И опять же, видишь, с одной стороны в СМИ мелькает фраза, что гарантии будут такие же, как у страны НАТО. По уровню пятой статьи. Ну, на самом-то деле это же глупости. Кто-то реально должен находиться на земле и, или в воздухе. Поэтому, ну, не знаю, то, что это во многом решающая фаза переговоров с американцами, наверное, с этим можно согласиться. И я пока хороших вариантов тут для нас, честно говоря, не вижу. Не видишь, тут какой прикол. Значит, в рамках усиления переговорных позиций, вот сегодняшний удар по Киеву, это вот как раз вот аргумент для Дональда Трампа, что вот видишь, что происходит, когда ты не соглашаешься выйти из Донбасса. Так это будет звучать. Ну, конечно, вспомнит про украинских коррупционеров и антикоррупционеров, потому что они почему-то действительно выливают свои расследования прямо вот при, перед встречей в верхах, соответственно, на уровне президента Украины и президента Соединенных Штатов. То есть, ну, как-то это выглядит подозрительно. Ну, согласись, можно же было бы это расследование, что у нас там каких-то депутатов тягают. Лично их как минимум пора бы уже переизбрать, потому что они задолбали всех. Но если это звучит перед переговорами, то, ну, понятно, это будет, будет, будет Трамп говорить следующее: у вас там коррупция, у вас там нет карт, и так далее, и так далее. Он уже сказал: у Зеленского ничего не будет, пока я не дам, мол. Но вопрос: что он даст, и даст ли он что-то. Вот эта вот тема, видишь, она на самом-то деле в публичное пространство так и не вылилась. Из важного, ну и, наверное, хорошего, все-таки американцы прекрасно понимают, что гарантировать безопасность Украины будет в первую очередь Украина сама, с поддержкой и так далее, и так далее. Но не просто так в рамках этих всех дискуссий зафиксирована численность вооруженных сил 800 тысяч. Напомню, это, ну, это, это гигантская армия такая армия чуть меньше, чем сейчас. И, соответственно, это люди, которые будут не в экономике, а в вооруженных силах. Соответственно, это деньги, деньги, деньги. Ну, с деньгами, я думаю, проблем не будет. Добрые люди, которые не хотят соседствовать с Россией, помогут. Но Вопрос в деталях, а они здесь ключевые. Видишь, нас почему-то приучили к мысли, что россияне готовы на компромисс по, соответственно, отказу от попыток оккупировать Запорожскую и Херсонскую область, хотя, например, начальник военной разведки Украины Кирилл Буданов думает немножечко по-другому вот я ни разу этой фразы от россиян не слышал. Там звучит такая опция, что мы готовы к компромиссам. Что это за компромиссы? Насколько они интересны? Видишь, воспалилась история Запорожской атомной станции. То есть история, что Трамп будет на нашей станции майнить биткоины, вообще-то это называется взятка. И нашим антикоррупционным органам было бы неплохо тоже поучаствовать в этих всех делах. А, у них там ФБР за это отвечает. Ну, в общем, да, это слова с, как это, с горечью. Ну да, мне кажется, что они вообще останавливаться нигде не собираются никак, конечно же, эти террористы. А говоря о гарантиях безопасности, то Вашингтон Пост пишет, что вообще эту статью пятую НАТО надо забыть, потому что они будут работать, нужны конкретные гарантии по количеству оружия. Да и Зеленский говорит, вот сегодня недостаточно систем ППО, недостаточно оружия в принципе, достаточно только денег, спасибо Европе, но, честно говоря, постоянно есть дефициты денег, в частности, на производство оружия, самое главное, дронов. В этой войне России против Украины мы хотим мира, Россия демонстрирует желание продолжать войну. Если весь мир, Европа и Америка будет на нашей стороне, мы вместе остановим Путина. Если кто-то, США или Европа, будет на стороне России, это означает, что будет продолжение войны. Вариантов здесь больше нет. И это риск для всех стран мира, потому что Россия не остановится, несмотря на любые договоренности, любые красноречивые месседжи, и они не остановятся на Украине пойдут до того момента, до которого смогут пойти. Пойдите. Вот есть новое заявление президента Украины о том, что Путин требует проведения выборов на оккупированных украинских ага, территориях да. и соответственно в России. То есть это же очень не не случайная штука. То есть по факту они говорят о том, что они должны определять форматы власти в Украине. Я считаю, что жители из оккупированных территорий, они не могут голосовать на территории России. У нас с этой страной нет дипломатических представительств, и вообще это какое-то, как извините, это какое-то уродство. И как это, визуальное, да и невизуальное, То есть, по факту, когда Путин на кривой линии сказал про 5-10 миллионов украинцев, какой у него разбег? Ну, то есть понимаешь, что если там не будет украинских избирательных участков, то э, как это, э, или они будут, но, соответственно, это будет организовано Россией. Ну, то есть ты понимаешь, из-за кого там э, в конечном счете будут отданы голоса. Запишут э, по на фашистскому телевидению у нее каких-то там бабушек, дедушек э, и так далее, которые будут рассказывать о том, что они всегда всегда это мечтали иметь российские паспорта и голосовать на украинских выборах. Ну, так оно, как мне кажется, не сильно решается. Вот когда мы говорим о том, что вот у нас ничего нет, ну слушайте, у нас бои должны, продолжаются в Донецкой области. Поэтому тут американскому президенту мне хотелось бы передать привет, и лучше посмотрел бы видео, снятое с украинских дронов, когда российская армия наступает на лошадях. Я просто к тому, что довоеваться до кавалерии, это вот как раз такой вот пункт, что вот сейчас нам чуть-чуть помоги. Вот усиль давление на Рашу, ситуация может качнуться совсем в другую сторону. Там, если посмотреть сообщения российского Росстата, то у них по промышленному производству и так далее, и так далее, везде ну, просто полный обвал. И как это, усмирить Россию, вот этим вот давлением экономическим и военным, вполне возможно. Но проблема у нас в чем? Что, да, американскому президенту, по большому счету, все равно, где будет проходить линия фронта. Ну, в этом тексте, который ты из американской газеты взяла, там же тоже об этом очень четко сказано, что, значит, почему эта гарантия безопасности по статье номер пять, скорее всего, не будет работать. Есть объяснение этому, потому что это автоматически предполагает случай продолжения агрессии, участия Соединенных Штатов в войне против России. А дальше начнутся вот эти вот разговоры, что у нас же там столько-то ядерных бомб, а у россиян столько-то, и вообще это не самая лучшая идея. Поэтому, ну, не знаю, я всегда по жизни сохраняю оптимизм, но... Опять же, военная работа российская, соответственно, прием на контракт и так далее, и так далее. Но едва ли это все как это говорит о мирных инициативах. Плюс, видишь, если так вот посмотреть на это, то тональность России, в ней не просматриваются пацифистические нотки слово пацифизм. И это мы тоже должны учитывать в планировании нашей э, политики безопасности и обороны. Там еще, знаешь, как это обязательно возникнут заявления о том, что Украина не должна производить ракеты с дальностью больше 500 километров. Ну, в общем, э, переговорная рамка тяжелая, и, ну, тут э, хочется только пожелать э, президенту Украины, чтобы у него... С, с это с политическими, извините, яйцами все было хорошо. Он неоднократно а, говорил Трампу нет, а, многих это шокировало, но тут еще раз ситуацию надо рассматривать а в комплексе. Мне говорит Владимир Агрызко, дипломата, что как раз-таки мы уже научились говорить no, sir, и вот в этом наш уже успех и победа. И вот с Европой мы не просто так же созваниваемся два дня к ряду и разговариваем, чтобы показать тоже, что мы не одни, и Европа вместе с нами, и политических яиц у всех хватит вместе. Ну, видишь, не только Европа, и Канада в том числе, да, а да. вообще президент Украины, он все-таки едет, ну понятно, на переговоры один, но по большому-то счету у нас будет согласованная европейская позиция, общая в рамках политики безопасности. Это, ну, это важно, видишь, для того, чтобы мы не упали на деньги. Кто дал 90 ярдов евро? Европа. Европа. А, как ты понимаешь, это именно в том числе были американские усилия для того, чтобы не допустить разморозку российских активов, соответственно, в европейских странах. Там не только Бельгия, там в Бельгии просто самая большая сумма. Поэтому тут масса всякого разного и очень и очень интересного еще нас ждет впереди. И да, вот если так вот, опять же, проанализировать сегодняшний момент, по сути, ну, все говорят о рамке переговорной, а детали, я прошу прощения, отсутствуют напрочь. На, в вопросе временно оккупированных территорий, запорожской электростанции, гарантии безопасности, о которых мы вспомнили, ну и Россия, которая действительно достает свои требования опять по языку, по церкви, весь этот маразм. В то же время Кирилл Буданов в том своем интервью, в котором говорит о Запорожье, Днепропетровской области, говорит, что сейчас в окружении Путина много голосов, которые говорят, нужно заканчивать войну. Кого он может иметь в виду? Мы, конечно, точно не знаем, но где они, эти голоса? Они что, какие-то шепотом? Ну давай так. Мы как-то рассматриваем эту ситуацию, ну так без особого энтузиазизма, как в детстве говорили. Тут понятно, потому что нам эта геополитическая вот эта вот раскладка предлагает покинуть наши территории. И, конечно, нам это больно. Но то, что такие голоса могут звучать в Российской Федерации, ну, это очевидно. Еще раз, давайте просто зафиксируем. Вот если так вот глобально посмотреть на эту ситуацию, то за 4 года значит, Россия показала не силу, да, она показала жестокость, она показала там, готовность тратить солдат за ну, конкретно взятые посадки и не считать их. И все, кстати, это происходит в прямом эфире. Но, подождите, как же НАТО, ну, ну и так далее. Еще раз, в 2021 году у них замах был на то, чтобы у России было право вето на всю европейскую политику. А сейчас все скукожилось до Славянска и Краматорска. Ну и не только для до этих двух городов. Это тоже такой это момент. И знаешь, кто бы там что ни говорил, если какая-то договоренность будет, понятно, что мы ее будем переживать с таким с тяжелым сердцем. Но россияне, соответственно, все объявят победой. Ну, у них всегда так. Они и в Купинске победили. Раз пять, кажется, или шесть. И не больше. И до сих пор они верят, что Купинск под их контролем там. Да, немножечко смешно, когда э, записывают российские орки какие-то видосики, непонятно откуда, без привязки к местности. Ну, это такое. Это мы на это, по большому-то счету, не обращаем внимания. Вот еще раз, э, сколько получается, за год последний они завоевали в тяжелых боях 1% да. украинской территории. Один. Ну, извините меня, это не про какую-то там высокотехнологичную армию. Тут раньше какая-то цифра, там, порядковый номер указывался, сейчас, мне кажется, этого делать не надо, потому что это неуместно. Рома, но тем не менее, а может эти голоса могут прийти откуда-то неожиданно, которые говорят заканчивать войну? Вот Путин там полутайно собирал бизнесменов на этой неделе. Михаил Шетельман, политехнолог, отметил, что недаром это было как-то так втихую, а потом сейчас эти бизнесмены вышли, и говорят, а что это такое, что у нас все типа динаци... дин... э... национализируют, все, но как-то все просто как будто бы отжимают, ничего нам не платят, говорят, надо. Вот Путин же ищет деньги, и поборы усиливаются. Это, конечно, не новость, они вообще с олигархами и бизнесом такие работают, с домашними заданиями, отстегиваниями всеми десятилетиями, которые Путин сидит у власти. Но тем не менее, это же демонстрирует, что ну, деньги, деньги для них, для всех это приоритет. Сколько они будут терпеть и отдавать последние трусы, даже если они золотые? Ну, знаешь, терпеть они будут столько, сколько нужно, потому что они в данном случае не субъектны. В России нет олигархов в таком классическом понимании, потому что они не влияют, соответственно, на кремлевскую политику. Mm -hmm. Причем достаточно давно. Но люди, которые встречались, это же не просто mm -hmm. так было с закрытыми дверями. Там утечек практически нет таких вот в целом. Но понятно, слушай, если мы увидим статистические данные, а это, соответственно, представители российских фабрик, заводов, пароходов, там чего там, и газопроводов, но они, наверное, нашептывают, что «давай тормози» но ну и опять же я вот все таки считаю что э, какая-то схема она все равно рисуется вот если честно но ну, все равно вот, э, слишком ну понимаешь много э, вот этой э, переговорной суеты и мое ощущение что какой то результат то все таки будет возможно опять же нас к этому готовит президент украины он не всем э, у нас понравится mm -hmm. Ну да, но ну, а вот Будана говорит, что, например, э, все стороны должны быть недовольны, если что за такие пустые компромиссы он вообще не выступает. Но ну, не всем понравится, но в каком все равно референдум провести невозможно. Как это вообще на практике, если даже к чему-то что-то идет, может реализоваться потом? Путин не будет прекращать огонь. Референдум выборы провести, но ну, это же так мы для красного словца, чтобы показать, что мы э, мол, готовы к красным опциям. Но но на практике как? Я вообще не могу понять до конца, какой нам вопрос оттуда поставят. Референдум о чем? В yeah, отказе yeah, от украинских территорий? Но no, он говорил, но... тогда весь мирный план вынесет. Мол, поддерживаете ли вы весь мирный план и, может, под вопросы, но как считать no... потом, да. Uh, в общем, uh, ситуация здесь, uh, мягко говоря, ну, еще раз. Uh, мы так это все просто, просто зафиксировали уже. Uh, Вообще получается, что Трамп, опять же, базируясь на геополитических причинах, спасает, спасает Путину и Рашу. Да? Именно войдет это в историю так. Что касается двух сторон недовольных, ты понимаешь, в России так устроено, у них победа там, где сказано. То есть сказано, победа здесь. И ничего страшного, что условно украинская армия будет 800 тысяч человек, а Путин хотел 85. По-моему, это почти в 10 раз больше. Ну, от фразы демилитаризация, ну, наверное, в России просто горько икают и так далее, и так далее. Еще раз, при всех сложностях украинская армия, она а, а, не, не потеряла управление. Там, есть у нас там правтык с одним КСП батальона. Ну, не знаю, там специалисты разбираются, но на войне всякое бывает. Но даже это не говорит о том, что у россиян есть предпосылки для того, что называется, там, походов куда-то там к Ламаншу или в городах, где настоящие рехстаги. Ну, в смысле, не картонные и не фанерные. Но они потом сказали, что это была Д -Д милитаризация. забыли одно «д» просто добавить. У них да, и все славы а, все. То есть милитаризация. Ну да. вот видите, там, там же есть вот эти вот опросы, понятно, что там тоталитарное государство, но все, все равно вот этот вот посыл там тоже чувствуется, давайте просто это все прекратим. Я вот общаюсь с, с моими друзьями, которые живут в Москве, и не только в Москве, вот, российская глубинка, но она вообще такая, типа, лишь бы это все прекратилось. Ага. Такие жить, есть, нет. да, этот запрос? Вот что у них самый низкий уровень, 25%, только поддерживают продолжение войны? 100%. Дело в том, что там же есть еще, как это, основная масса, которая, типа, давайте просто прекратим, просто прекратим стрелять. Ну, а есть еще процентов 20 абсолютно антивоенного населения, ну, то есть мы, конечно, передаем респект этим людям, но проблема в том, что от них ничего не зависит. Это тоже, как бы, понятная история. Ну, просто, опять же, там вообще мало чего, от кого зависит. В России так устроены войны мира, они а в компетенции только одного человека. Да, а он пока жив. Видишь, президент Украины проговорил главный тезис, что «винскона». А это правильный перевод Ираш на русский язык, чтобы он сдох? Ну да, да. Они еще да? искали, как это переводится там, это все, либеральная пресса. А Песков, вообще мне не говорили фамилии, а Песков сразу брифинг собрал, сказал, что мы не культурные. А, ну, знаешь, в ситуации, в которой мы находимся, мы имеем право на любые слова и на любые действия. Но опять же, вот знаешь, вот а, там... Блин, как это мне просто выбешивает. Орки Путина наступают на лошадях. У нас с каждым днем растет и удлиняется наша сила в дипстрайках. И нам тут рассказывают о том, что мы тут должны как это, ну, больше не лупить по России. Ну, не знаю. Как-то тут... <связывая> да, это не про, не про слово справедливость. Ну да, а что это мы должны перестать лупить по России, я не понимаю, в принципе. Если это очень хорошо тоже усиливает и нашу переговорную позицию, и, в принципе, истощает противника. Нет, пока ведутся боевые действия, понятно, как называется, полный контакт со стороны врага и с нашей стороны. Но если будет режим прекращения огня, то ты представляешь, вообще наступит момент, когда россиян нельзя будет уничтожать и бить по их, по их, по их НПЗ. Это некоторые уже сейчас с грустью думают о такой перспективе. Особенно тут специализируется на, на таких ударах. Хорошо, а возможно какая-то заморозка, думаешь, на время все-таки или нет? Ну вот если контуры уже какие-то очерчены? Ну, я не даю здесь прогнозов, но по моему ощущению больше да, чем нет. И ну, слишком много, опять же, сигналов соответствующих. Но кто тут, кто у нас тут гарантии дает? Только сбройные uh -huh. силы. А, но в целом, а, очевидно, они попробуют, знаешь, а, в какую игру играть. Заморозка, а, значит, требования, чтобы россияне голосовали, или украинцы с российским и украинским гражданством голосовали на российской территории. Даже это не дел, дело не в этом. Они хотят, чтобы они, а, они считали, вот чего они хотят. Не как проголосуют, а как посчитают. Особенно если учесть, что понятно, что с оккупированных территорий люди с проукраинскими взглядами, они выехали в первую очередь. Ну, так это устроено. Да и ждунов там особо не осталось. Это тоже ну, такое преувеличение. То есть, значит, привести это, как сказал Рябков, в политико-дипломатическую плоскость. Соответственно, далее, далее понятно, что у нас начнется предвыборный ажиотаж, и ну, вопросы, которые будут стоять, они очень жесткие. Кто как воевал, и почему так, а почему не лучше. Я считаю, что мы, ну, кроме первого этапа войны, мы вообще сделали все по максимуму, если честно. То есть там единственный момент, это то, что называется реальный правтык а, военный и военно-политический, это, соответственно, выход из оккупированного Крыма на российских орков, которые... От Тополя аж до Николаева mm -hmm. по одному единственному мосту. Ну, это, конечно, просто абсурд на самом-то деле, как это все планировалось. Но, опять же, есть как есть. Но я просто к тому, что россияне будут а, требовать возврата российских, а, даже не пророссийских, а именно российских политических проектов в Украину. На кривой линии не просто так солдат информационный Медведчука ставил вопрос о том, что вот... Мы там хотим, политические заключенные, то есть все коллаборанты, по мнению соответственно Кремля, они должны будут выпущены, должны будут баллотироваться и так далее, и так далее. И я надеюсь, что у Зеленского хватит воли, это Трампу объяснить, что нам вообще-то признание выборов со стороны России, оно, ну, понимаешь, они никакую украинскую власть не признают. Эту историю проходил в свое время и Порошенко, и сейчас Зеленский. Фраза, том, что там хунта сейчас звучит не так часто, но в принципе мы гордо называемся там киевский режим. То есть, короче, если на выборах побеждает, а будет именно так кандидат, который будет говорить, что интеграция, Запад, Европа, и так далее, и так далее. Ну вот это тебе уже основание для того, чтобы на выборы были не признаны. Вот и все. А Путин просто, он хочет как-то не голос украинского народа услышать. Нет, тут не надо раскатывать губу. Он хочет назначать сюда Гауляйтера в Киеве, не в Донецк и не в другие захваченные города. Ну, опять же пока ничего тут нового нет в этом плане. -да. Ну, хотеть он может многое, но понятно, что это никто ему сделать не даст. А если не будет ничего, то будем продолжать воевать, а Трамп будет какие-то санкции водить, может быть. Это абсолютно реальная история. Вот, опять же, если соглашение отсутствует, то у американцев с Нового года, ну, там есть же достаточно много голосов, которые считают, что надо немножечко по-другому вести политику с россиянами. А, вот сейчас все, как это принято в, в системе иерархии, смотрят на Трампа, но а потом, когда начнутся выборы, чего мы только не услышим. И про Зараду, ну, сам как это по-английски. Ну и не только про это. А, Рома, хорошо, ставим три точки, будем наблюдать, встретимся во вторник, обсудим по свежим следам, что там нас ожидает во Флориде, и что после этого будет ожидать на российском манечелле, как ты его местно все называешь. Спасибо тебе за сегодняшнюю беседу и все наши встречи. До новой скорой. Береги себя. До встречи. Роман Симбалюк, журналист, блогер, ведущий, наш коллега Ирина Узлова. Я по тысяче людей поработала с нами в прямом эфире Ютуба 24 моего Ютуба Узлова Токс. Подпишитесь на эти ресурсы, а также на Ютуб Рома, не забудьте, пожалуйста. Также напомню, что продолжается мой сбор на Volkswagen Т 5 для подразделения Феникс, которое воюет над Донеччине, которая Костю Гордли, Путину благодаря нашим вооруженным силам Украины, которым действительно эта слава возникает благодаря им и противостояние врагу также. Мы собрали с вами почти 200 тысяч гривен без пары а, сотен из общей суммы в 545 тысяч гривен, ну почти половина, чуть более, чем за неделю, потому что вы невероятные и все понимаете, а потому что нас слушаете. Задонайте, пожалуйста, гривна 2,10, 200 гривен плюс, возможность выиграть 16 iPhone. Также Рома всегда проводит сборы, заходите на его YouTube, там ищите и тоже, пожалуйста, приобщайтесь. Берегите себя, увидимся и победим.